No. Анимационная, типа, да? Да. Она... Это не фигура. хорошее. Хорошая. В наборе есть два выражения лица. У одного улыбчивое, другое злобленное. Есть у каждого персонажа в этом наборе нет второго выражения лица. Другое улыбчивое, другое нормальное. Простите, я просто не могу. Просто не могу, потому что я набор. Был. Дальше здесь крикливое лицо Клея и, на, и Нормальная. Теперь идем к самым маленьким. Здесь включается книга. Прикольная деталь. Вега, почему вега ниндзя такое не используют? Первое это мотоцикл Клея. Самая прикольная штука. этот мотоцикл можно вставлять себе мини-фигурку и вставлять его прибор. Включая Nexo-щит или Nexo-медь. Есть еще вот такой дискометр два дискомета в этом наборе. И включается, что они черные и синие. Включается, что это машина Эша Пеплометателя. Прикольная штука, но здесь есть какая-то оранжевая штука. Теперь уже подискупаем к Фортрекс. К Форту. Фортрекс или мобильная крепость. Фортрекс прикольный мобильный задаток. Он может вот так разл... разлаживаться всякий экшен но здесь есть такая функция лад ой то <laughs> да он стреляет если мы со своим братом Владом, и он из гроб топ влог сейчас Ща... покажу вам задний фон влог топ а не гроб а. <laughs> включается что в этом на вот здесь показано вот например сидение четырех рыцарей включается акселя лампса манекен и здесь есть вот такая штучка для стрибы здесь показаны две наксосилы. куриная сила и двойной кулак здесь есть вот например столовая этот набор трудно строить очень и здесь есть здесь есть мини здесь вот такая прикольная деталь в форме телефона лего а теперь уже последний механизм чего убился вот здесь есть летающая стрелба Дарина. Она стреляет всякими штучками. Можно сюда ставить на аксессиву и мини-фигурку. Включается, что здесь есть прикольные детали в форме пистолета. Вы все увидели на моем канале Лего Шоу. Давайте пока!